Воробьи какие умные. Здесь корм. А там, наверное, гнездо. И вот они делают. А, это маленький, вон прыгает. Это маленький, здесь гнездо, да. Да, вон, там у них где-то гнездо в коробке. А еще они туда прыгают, делают в дырке, в дырке, в мешке, делают дырку и едят. Какая умная природа. Пойду посмотрю с другой стороны.